Я зовут Кирилл. Дочитаю твою сборку. Плюс должен оказаться на минусе. Так пропеллер может слетать. Если вы хотите сделать вот так, что тогда пропеллер не будет слетать. Проверяем. Теперь вид. И не взлетает, потому что мотор подключен к плюсу батареи. Сюда уже подключить вместо этого... Ой, извините. Сейчас иду. Диод 57. Это для вас новая деталь. Но ее надо подключать к плюсу батареи. Проверяем. Меняем плюс. Не работает, потому что диод, когда посылает другой сигнал, то есть плюс с другой стороны. Ой, извините. Закрыт. И поэтому главное, найдите на эти батареи крышки, которые идут в комплект от суперразделителя и супернабора номер 1. Может быть и аккумулятор, для этого придется расширить схему. Продолжаем разговор, то есть схему. Комплект только 14. Так, потом вот сюда двойку. Дальше вот это, потом вот это. Проверяю. Стоп. Я сейчас бегаю и следите. Можете пока подождать. Здравствуйте снова. Так. Прикрепляем аккумулятор сюда. Это сюда. Это сюда. Стоп, что здесь такое? А вот что. Он создает ветер вверх. Это значит вентилятор. До свидания. Жду новых выпусков.